Здравствуйте, все смотрим. Хотел бы рассказать про вал рулевой на Mercedes GL 350, про его особенность. Он оказывается разборный, и в нем шлицевой есть зажимающий механизм. Болтом подтягиваешь и разводится эти шлицы немножко, вот лепестки, и пропадает, наверное, люфт и стук. Вот. Если не знают особенность, будешь менять рулевые опоры на кузове до бесконечности. Поменяешь, неделю стука нет, а потом он опять появляется в руле отдающийся. Вот, оказывается, нужно вот эту пластиковую крышку сбить с вала, выдвинуть шлицевую не до конца и подтянуть там болт внутри, раздвинув шлицы, и набив смазку, конечно, соответственно, и он будет уже плотнее сидеть.